Называется так «Мне необходимая тишина». Чайная стынет ложка, чья теперь череда? Через молчание дорожкой близится чья-то слеза. Ширится шорох шатерный, вот Шахерезада ночей плетется с чашкой полной восточных рассветных страстей. Все это мелочи, четкой, чрезвычайно прискорбной мечты. Я догадалась, по телефонному вздоху, ты всего лишь 2 буквы, можно смолчать, ведь это всерьез, и заблудиться среди этих рифм, слез или роз, растаявших грез. Но вот, уже ли, жеманно разжав жарких желанных уст, молчание звяк, разбилась без остатка гроза, звуки звенящие, дрожащие, брюзжащие. Зачем звяк вдребезги? Забудь, это было важно всего лишь мне. Ну, в путь. Продолжим беззвучно или в грозу, будто меня совсем не бывало. Сверим часы, спокойно уснуть с ней, без тебя. Звяк, она проиграла. Теперь коротенькая. Парчой тянутся по нотам, по телу катятся слезой, словами звокнут по колодцу, заблудятся ночью в пыли слова. Говори, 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 нет, говори, сликт, говори, мор замолчи, кмок звучи, звучи, звеня зеленой замью, зарзи 3 раза, 7 подряд, всего милее и румяней, тихонько молча закричать. Еще я решила прочитать вам рассказ. Секундочку. Но он не длинный, не беспокойтесь. О моей жизни. Под натянутой над нашими головами занавеской кружится все, что может охватить мой взгляд. Я никогда не училась в музыкальной школе, и сейчас мне хочется плакать. От слабого света свечи звук еще ярче. Поэтому мне светло даже без очков. И я могу писать, сидя на деревянных ступеньках с края земли. Глядеть из-под занавеса интересно и чудно. Звезды, как крысы, бегут с моего корабля. И я забываю о механизме, приводящий меня в сознание. Проводки и шнурки, содержащие занавес над моей головой, держит в зубах собака. Я боюсь собак и не смею даже взглянуть в ее сторону. А она скалится всеми моими страхами сразу. И я хочу скорее спрятаться или убежать. Но некуда. Ведь ступеньки, на которых я живу, деревянные и не поддаются игре в прятки. Иногда мне снится, как я на самом деле не я, а сон чей-то. И я снюсь и снюсь без конца, и вовсе не боюсь собак. И занавес над моей головой не падает, даже если собака выплевывает все шнурки и веревки, содержащие мою занавеску. И все это вокруг меня вертится, и я чувствую, как бьется сердце. Безусловно, иногда страшно и хочется спать. Но я-то ведь сон, и снюсь сама себе. Или собаки, живущие с края земли на деревянных ступеньках. А может быть, я и есть та собака, скалящаяся всеми моими страхами сразу. И при звуках музыки мне не нужны очки, потому что я могу писать и в темноте. Ведь у собак от меня, в отличие, хорошее зрение. А знаете, сидя на краю земли и свесив ноги в вечность, трудно сказать, кто ты на самом деле. Ведь даже если ты видишь звуки без свечи и слышишь написание слов, ты можешь быть и собакой, а может даже и сном, если вы, конечно, понимаете, о чем я.